По данным Всемирной организации здравоохранения 10 миллионов людей в мире страдают от различных как бы, заболеваний, связанных с болью и не получают адекватного доступа к обезболивающим средствам на основе опиоидов. Мы очень Тесно работаем с Украиной, очень тесно работаем с Державной службой по контролю за наркотиками, в первую очередь по совершенствованию государственной политики и государственной стратегии по противодействию наркотикам. И вот Владимир Андреевич сказал о, о, о новой стратегии которая была разработана и сейчас находится на стадии как бы, согласования и принятия. Мы приняли тоже участие в разработке этой, этой стратегии. Одной, как бы, одним разделом или составляющей частью этой стратегии является и обеспечение доступности контролируемых веществ для медицинских и научных целей. Международная система контроля за наркотиками, которая состоит из трех конвенций. Все эти конвенции, вот эта, вся эта система, она была разработана для того, чтобы ограничить незаконный оборот, незаконное производство наркотических средств. В 2010 году на 54-й сессии комиссии по наркотическим средствам Комиссия приняла резолюцию. В этой, э, в этой резолюции была выражена э, как бы, э, обеспокоенность э, э, ситуации, э, которая складывалась во всем мире в отношении вот, доступности контролируемых веществ для вот, лечебных целей, в частности для вот, лечения боли и для паллиативной а, помощи. И, э, и э, в этой э, резолюции, э, как бы ссылаясь на вот, конвенции, на международную систему контроля наркотиков, говорится о том, что международная система не, не противоречит и не ограничивает. Наоборот, она должно служить э, для доступности этих средств для э, медицинских целей. И э, в этой резолюции также призывают э, страны члены Организации Объединенных Наций, о том, чтобы они приняли э, необходимые меры э, для вот, э, обеспечения доступности этих э, контролируемых веществ. И это сказалось на вот, доступности э, этих веществ э, э, и сказалось на вот, проблемных вопросах по обороту их в медицинских учреждениях.